Гей-гей, трі 3.30 Ми сані готові продовжати бути любознательними з місті з Якою Анію? З якими анію! <сування> це лаєка до речі? Я як, як стати успішним письменником? Про це будемо спілкуватися з нашим гостем. А, просто за мить. Отже, один, два, три. Полетіли. Є! Олександр Красовицький, генеральний директор Folio. Це одне з найбільших українських видавництв. Олександр керує компанією з початку її заснування. Тобто уже 24 роки. Доброго дня! Здравствуйте! Скажите, Доброго пожалуйста, дня. мы знаем, что вы по образованию завершили химфак. Правильно? А как вас занесло в книгоиздательство? Ну, вы понимаете, времена были совсем другие. Еще был Советский Союз, и еще это была самая читающая страна мира, как она себя называла. Был колоссальный книжный дефицит. Так вот, вначале появилась книготорговая фирма, которая была в Харьковском университете. И я утром шел на учебу, а днем шел на работу. А когда я заканчивал университет, выяснилось, что с наукой в этой стране покончено, видимо, навсегда. По крайней мере, с той, которой я занимался. И выбор в сторону того, чтобы превратить книга торговую фирму в издательскую, был сделан практически автоматически. Вот в чем на самом деле привилегии именно печатных изданий и вообще зачем будущее? Электронная книга не может существовать без бумажной. Создание одного влечет за собой создание другого чаще всего. Mm. Но если вы спускаетесь в метро в Киеве, то люди в основном смотрят в телефон. Если вы спуститесь в метро в Париже, то там 70% читает бумажные книги. Во Франции тоже есть электронная книга. Александр, а вы вообще рискуете э, с издательством, э, сотрудничая с молодыми авторами? Вот, фолио порядок такой, мы стараемся в год открывать двух или максимум трех новых авторов с помощью альтернативных каких-то способов. Например, победителей и лауреатов конкурсов «Коронация слова», которые проводит «Корона», с помощью людей, которые прославились в каком-то своем бизнесе или в своем занятии, например, телеведущих. С помощью кого-то, кто в состоянии оплатить свою первую книгу и таким образом снять риски с издательства. Скільки коштує видати, наприклад, свою книжку. У нас е, в країні е, діяльність книговиденнича не ліцензується, Тому, якщо ви маєте мало грошей, ви можете зайти е, на сайт книжкової палати, подивитись, як купити номер АСБІН і десь у себе на принтері, зробити книжку своїми руками. Там Ні. 10 примірників, 15-20, е, поставити там цей номер. А зробити обов'язкову розсилку, там десь е, півтора десятки примірників, які Йдуть до бібліотек центральних та органів влади. І все, і ви автор книжки. Олена Зубкова, керівник проєкту Вільна бібліотека. Це місця просто неба, де можна як безкоштовно взяти чужу книгу, так і залишити свою. Привет. Итак, Привет. сразу признавайся, боксы с книгами в парке Шевченко, а также в скверике у Золотых Ворок – это ваших рук дел? Это наших рук дело. Это проект Фэшн парк, руководителем которого я являюсь на данный момент. Вот выступил с такой замечательной инициативой сделать проект Вильна Библиотека абсолютно бесплатные боксы для того, чтобы обмениваться книгами. Слушай, ну вот расскажи, как все это работает. На самом деле, жизнедеятельность боксиков наша, Наших, мы отслеживаем чуть ли не ежедневно то есть если как видим что какой-то бокс нуждается в пополнении мы сразу там бросаем клич да по нашим добровольцам у нас тоже уже собрано а, более а, полутора тысяч книг ну какой механизм действия наших боксов да? так, то есть а, у нас даже на корешке а, если вы видели вот а, сам боксик наш а, на а, основании его представляет вот книга и там на корешочке написано что а, везьму суби за лыж для друзей то есть вот собственно это и есть слоган вообще всего этого проекта, да? Вот, то есть возьми, почитай э, и принеси свою. «Места Клондайки» ваших боксов и книг. Первые боксы проекта «Вильна библиотека» были установлены в парке Шевченко. То есть вот прям, скажем, книга чтей некуда, да? То есть очень-очень тематично, очень все уютно, очень все замечательно. Есть ухоженная территория, лавочки. И также еще один бокс уже есть в сквере у Золотых Ворот. Следующие боксы вот буквально в течение ближайших трех недель месяца появятся на левом берегу. Также в центре Киева, то есть это будет полицейский садик и сквер недалеко от театра имени Ивана Франка. Ты тут хвастаешься книжечками проекта «Киев фэшн парк». Скажи, пожалуйста, да. а чем еще помимо свободной библиотеки этот проект занимается? «Киев фэшн парк» – это меценатский художественно-социальный проект, цель которого разнообразить э, места отдыха да, э, там гостей э, столицы и киевлян то есть э, основная э, миссия это облагородить эти места проект киев фэшн парк он э, начался с э, в 2011 году с благоустройства пейзажной аллеи сейчас эта аллея очень известна да и очень замечательно такое место для отдыха э, там, э, и, и гости я знаю что она включена и в туристические маршруты и э, просто киевлян то есть одно из любимых мест А я ще хочу е, сплояти е, фразу нашої гості і ще раз підкреслити все можливо. І далі якраз ми будемо спостерігати за новими можливостями. Але все це у наступній студії Будемо з вами ровно через час. Не пропускайте!